Всем привет, с вами Кнект, и это новая часть гайда в Construct 2. В этом гайде я вам покажу, как сделать идеальное зацикливание музыки в Construct 2. Пока я искал в интернете, как сделать идеальное зацикливание в Construct 2, я не нашел ни одного гайда. А что мне выдавалось? Как добавить музыку, как зациклить музыку без идеального зацикливания. Где просто надо событие play поставить вместо not looping. Даже если музыка сделана для идеального зацикливания, в принципе этот метод может помочь, но я не знаю почему Construct 2 делает небольшую задержку перед перезапуском музыки. И в этом видео я вам покажу, как этой задержки избежать, но в основном в этом видео я вам покажу, как сделать идеальное зацикливание для музыки, где есть начало и часть, которая должна зацикливаться. Именно для этой музыки я искал гайд, как это сделать. И в этом видео я вам покажу. Я буду все показывать на музыке Everything Star вроде называется. Ремикс из Cosmic Framework Reboot. В принципе, я уже в Audacity нашел тайм-коды, зациклил. Вам надо обязательно найти два тайм-кода. Тайм-код, на который будет переноситься, и тайм-код, с которого, типа, когда музыка проиграется, до этого тайм-кода, он будет переносить на этот тайм-код. В принципе, можете прослушать. Почти незаметно, что тут музыка перемещается. Да, тут неточные тайм-коды, но если игрок будет играть, то он этого не заметит. Если вы прям сделаете слишком неточные тайм-коды, то это будет заметно сразу. И сразу покажу, что нужно сделать для музыки, если она сразу сделана для идеального зацикливания, но не было пауз. Вы можете применить такой же способ, как с музыкой, для которой нужно найти два тайм-кода. Ну, первым делом вам надо скопировать и вставить музыку. В Audacity можете сделать либо в любом удобном для вас редакторе музыки. Устанавливаете первый тайм-код, тайм-код начала идеального зацикливания, добавляете к нему время всей песни и устанавливаете второй тайм-код. Я вот эту шкалу перемещать не буду, потому что эта музыка... эта шкала, она зацикливает именно эту часть. И у вас получится где-то такое выделение. Но так как у нас музыка, где есть начало и часть, которую надо зацикливать, то я буду показывать на ней. Сразу скажу, вот, вроде здесь начинается уже часть для зацикливания. Да, здесь часть. Не рекомендую вам сюда сразу на начало переносить все воспроизведение музыки, потому что в начале... Из-за того, что вначале совсем играют другие звуки, после них остаются еще звуки. А если вы, допустим, будете... Допустим, с этого момента, я не знаю, тут такой же звук или нет, но, допустим, с этого момента будете переносить сюда, то звуки, которые играли здесь, они просто исчезнут. И добавятся звуки, которые играют сначала. И это будет выглядеть немного некрасиво. Конечно, если игрок будет играть, шанс того, что это не заметит, будет минимален. Но... Если просто слушать, то это будет прям сильно заметно. И, кстати, насчет неточных тайм-кодов. Если они слегка неточные, то есть почти ближе к идеальным, то их будет легко заметить только при замедлении. А так, если даже слушаться, их довольно будет сложно заметить. Поэтому вам не обязательно прямо точные тайм-коды находить. Можно примерные тайм-коды найти, но при этом так, чтобы слушалось все нормально. В принципе, вот первый тайм-код, вот второй тайм-код. Теперь давайте перейдем к Construct 2 и добавим нашу музыку. Открыть и импортировать. Загружать музыку можно в формате WAV, OGG и в MFA. Если вы загрузите его в формате WAV, то он вроде сразу прикомпилирует и в OGG, и в MFA. В принципе, можете сразу в OGG формате загружать, если вы делаете игру только для ПК. Потому что, когда вы загружаете в формате WAV, он компилирует в два разрешения для того, чтобы звуки воспроизводились в разных браузерах, там, на разных устройствах и так далее. Теперь, давайте добавим аудио. Без него никак, если вы собираетесь музыку делать. И давайте добавим спрайт-фонд. Вообще вы можете добавить любой объект, так как он нужен для локальных переменных. Но я добавлю спрайт-фонд, потому что я хочу еще сделать так, чтобы показывался текст
сколько секунд прошло с начала воспроизведения музыки. Ну и как раз текст будет показывать момент, когда переместится музыка на другой промежуток, то есть и время должно уменьшиться. В принципе, в него я и добавлю две локальные переменные. Первая это time-код start, это с которого будет начинаться из идеального зацикливания тайм-код. И второй тайм-код end, с которого будет переноситься на начало. Все. Если у вас, допустим, разные уровни, то локальные переменные действуют только на один layout. Вы можете еще добавить, допустим, level. И, допустим, когда level равен 0, то воспроизведите одну музыку, когда level равен 1, то воспроизведите другую. Суть локальных переменных в том, что можно разные значения задать для разных уровней. С глобальными переменными это чуть сложнее. Это надо делать все через event sheet. Тем самым это будет занимать больше событий, тем самым это будет влиять на оптимизацию. А если вы сделаете так, то для идеального зацикливания уйдет всего один event, ну или событие, если на русском говорить. Давайте создадим событие onStart layout, add actions, audio, play. Так, давайте добавим тег. Тут сразу наша музыка подставилась, потому что у нас всего одна музыка. Без разницы, что вот поставите not looping, looping, это не имеет значения. Давайте сделаем тег main music, типа главная музыка. Затем, давайте установим тут тайм-коды. Первый тайм-код 23 секунды 820 миллисекунд. Надо обязательно устанавливать тайм-коды в секундах. Так, 820 же вроде, да? Так, 23.82. 0 можно не писать. Теперь второй тайм-код 59.854. Так, получается 59.854. Все. Теперь add event sprite font, compare instance variable. Выбираем тайм-код end. Там у соседей, походу, собака гавкает. Ну ладно. Теперь, если меньше, чем аудио, playback time, и устанавливаем тут в скобках тег. Обязательно в кавычках. Main music. Все. Если, получается, второй тайм-код меньше, чем время произведения, то аудио seek2 тег main music, и мы перемещаем на тайм-код start. Все. И давайте я еще сделаю событие, чтобы в этом тексте показывалось время воспроизведения. То есть на каком сейчас времени музыка играет. Sprite font, set тексты и аудио, playback time, и в кавычках пишем тег. Если вы никакого тега не написали, то просто поставьте две кавычки вместо тега. Все. Теперь давайте проверим. Сразу я, наверное, сделаю тут... у меня уже сделано, что в окне отдельном запускается, а не в браузере. Поэтому давайте запустим. В принципе, нам надо сейчас дослушаться где-то до первой минуты воспроизведения, чтобы вы услышали, что в принципе музыка идеально зацикливается и при этом время уменьшается. Поэтому я, наверное, буду сейчас молчать, чтобы вы это услышали. Вот время уменьшилось, там, конечно, есть небольшая пауза, но иногда это бывает даже так, что это вообще незаметно. И когда игрок будет играть, то это вообще не будет заметно.
Но это уже можно закрыть. И получается, идеальное зацикливание делается всего в один момент. Это лучше, чем просто поставить здесь лупинг. И чтобы музыка играла, начиналась сначала, проигрывалась, был конец музыки и начало, часть которой должна зацикливаться, но она не зацикливается, и конец. Ну а на этом всем спасибо. Можете поставить лайк, если вам понравился этот гайд. Также можете подписаться на мой канал и на мой основной канал. Также можете зайти на мой Discord сервер. Ну а на этом всем удачи, всем пока.